Добрый день, дамы и господа. Сегодня мы собрались для того, чтобы посмотреть замечательную свадьбу двух молодожен, мисс Молли и мистера Брайана. Это лучшее событие в нашей жизни. Да. Согласны ли вы, мисс Молли, быть верной женой мистера Брайана? Согласна. Согласны ли вы, мистер Брайан, быть верным мужем мисс Молли? Я согласен. Объявляю вас мужем и женой. И будьте счастливы. Не могу в это поверить. Я самый счастливый человек на земле. Горько, горько, горько. Поцелуйте же. Горько, горько. Ты меня счастливила. Дамы, ловите-ка букет. Я его поймала. Ну что ж, а теперь свадебный торт. Несу, несу. Будьте счастливы. Как здорово. Это невесте, это жениху, а это гостям. Фу! Дорогая. Прости, Миша. А с цветочком я дам сестре невесты. А нам? Сейчас принесут. Конечно. Держите торт. Держите, священник. Спасибо вам. Вы очень добрая. Держи, дорогая. И ты угощайся. А этот я съем. Вы еще и прожорливая. Не преувеличивайте. Так рад за тебя, сынок. Всем доброго времени всем. Всем доброго времени, дорогие. Рада всем. Не могу поверить, мой сын уже женился. Будь счастлив. Важный этап, практический марафон. Здоровая спина и суставы. Ты как это мило. Будь счастлива, Молли. Дорогая, я знал, что ты рано или поздно выйдешь замуж. Систер, будь счастлива, прошу, и не забывай про меня. Я тебя сегодня люблю. Как это мило. Мне очень приятно. Мы будем счастливы. Ты ж мой романтик. Ура!